Утро в школе началось спокойно, коридоры постепенно заполнялись привычным шумом шагов, смехом и гулом разговоров. Длинные лампы под потолком мерцали холодным светом, отражаясь на чистом линолеуме. Между потоками учеников осторожно шагала Даша, тихая девочка, которая всегда старалась приходить чуть раньше, чтобы избежать толпы и ненужного внимания. Она прижимала к груди тетрадь, будто щит, и смотрела в пол, чтобы никто не поймал ее взглядом и не начал разговор, которого она боялась. Даша была известна своим спокойным, даже незаметным характером. Она не конфликтовала ни с кем, не спорила с учителями и всегда выполняла задания раньше срока. Одноклассники чаще воспринимали ее как ту, что всегда сидит у окна, или как скромную отличницу. Для большинства она словно растворялась среди стен школы. И именно это порой делало ее мишенью для тех, кто искал легкий способ почувствовать превосходство. В конце коридора уже стояла группа мальчишек, 3 старшеклассников, которые часто проводили время, обсуждая громко все, что угодно и разбрасываясь шутками, редко дружелюбными. Они заметили Дашу еще издалека, ее замедленный шаг, попытку пройти максимально у стены, чтобы никого не задеть, и эту привычную осторожность, которую они почему-то воспринимали как слабость. «Смотри, опять идет наша Тихоня», — сказал один из них, высокий и широкоплечий Артем. «Давай спросим, почему она все время прячется», — подхватил другой. Третий просто усмехнулся, для него любое небольшое происшествие было способом развлечься. Когда Даша приблизилась, она услышала их голоса, но сделала вид, что не замечает. Ее шаг стал чуть быстрее, но было уже поздно, ребята перегородили проход. Мальчишки окружили ее полукругом, не давая пройти. Воздух вокруг словно стал плотнее, а Даша почувствовала, как неприятный холод пробежал по спине. «Эй, почему такая серьезная?» – услышала она. «С нами не поздороваешься. Что, мы невидимые?» Даша попыталась тихо ответить. «Мне надо, на урок». Но слова прозвучали слишком тихо, почти шепотом. Ее голос, как всегда, не смог прорваться сквозь их громкие фразы. Артем шагнул ближе и сделал вид, будто хочет лишь слегка подтолкнуть ее, но движение вышло резче, чем он планировал. Его рука ударила ее по плечу, и Даша пошатнулась назад, едва не выронив тетрадь. Коридор вокруг, заполненный другими учениками, казалось, на секунду замолчал, хотя, возможно, это было лишь ее ощущение, мир словно сузился до нескольких лиц, стоящих перед ней. Для мальчишек это было всего лишь очередной пустяк, жест, который они сами не считали серьезным. Они не думали о том, как это выглядит